Что вам наибольше запомнилось с мастер-класса? Лекция, по-первых, была очень заместовна и очень интерактивно. Мне понравились не просто живые примеры, а живые обсуждения людей, их мнение из жизни непосредственно, и то, как они применяют какие-либо свои принципы моральные, будь то или корпоративные ценности, так сказать, в своей жизни. В первую очередь, я для себя открыла новое направление в бизнесе, такое, как compliance. Во-вторых, я узнала то, что на территории постсоветских стран еще возможное развитие частного бизнеса и это направление является очень перспективным. А, ну, непосредственно из лекции Тимур мне больше всего дополнилось живое общение. Тимур делал так, что люди сами доходили до а, ответов на свои вопросы. И приятно, что это наконец пришло на Украину, понимание того, насколько важны корпоративные правила, корпоративная культура. Как вы выдажаете, что работодатели наибольше ценуют у кандидатов? Мне кажется, работодатель ценит два качества. Первое – это возможность обучаться чем быстро, и второе – это адаптироваться к изменениям условий. Думаю, может быть, не в первую очередь работодатель будет ценить твои знания и навыки, потому что особенно если это является твоим первым местом работы, скорее всего, практические навыки ты получишь именно там. Работодатель очень. Цене то, а может ли человек придерживаться каких-то правил, каких-то норматив, которые прописаны, которые являются общепринятыми в этой компании. Якобы и бути кандидат еще приходить на спил-беседу. Прежде всего, его подготовку с точки зрения профессионализма. Второе, ту домашнюю работу, которую он сделал. То есть человек, который приходит, он должен понимать, какой бизнес он идет и как он конкретно может быть полезен по той вакансии, по которой он планирует работать. Я дотримание корпоративных правил? Есть несколько инструментов. Прежде всего, независимые комиссии. Оповещение о том, что важно, применение санкций тем, кто не следует, поощрение тех, кто следует. Какое у вас выражение ⁇ вида аудитории мастер-классу ⁇ очень интересная аудитория. Люди задают вопросы. Это наше будущее, и то, как они смотрят на многие вещи, критично важно для бизнеса, который строит долгосрочную корпорацию. Если ты студент другого пятого курса, хочешь иметь успешную карьеру, регистрируйся на бесплатные мастер-классы в